совершенно невозможно хотя вот хотелось бы начать просто с того момента что ну конечно фантастика существовала не всегда по крайней мере в осознанном варианте мы вот только что вспомнили про Платона начинались у нас с Платона там с э, каких-то средневековья, даже с античности э, если не раньше но на самом деле как фантастика как нечто осознанное это все-таки 19 век даже не 18 вот как бы вторая половина 19 и 20 век в основном то есть э, вопрос вообще состоит в том э, как бы, является ли, ну, как бы, это чем-то самостоятельным, и она все таки вот, прикована к колеснице научно-технического прогресса, конкретно к науке, то есть, если у нас что-то случится с наукой, а с наукой уже начинает что-то случаться, то сможет ли фантастика выжить, и, ну, останется ли она в каком-то виде, что с ней вообще будет? И, ну, вот, мы видим, например, вот, как бы, грубо говоря, не может ли она оказаться чем-то вроде резервуара, какого-то, не знаю, энциклопедии, может быть, не знаю, где запакованы будут даже не знания, а, знаете, вот, это не, не кто такой такого попсового слова надежды, а, как бы это сказать, лучше, это не иметь, ну, все, что мы делаем, ну, все, все наши намерения, это все мечты, безусловно. А именно проекты все-таки. Ведь любая додуманная, даже очень, как бы, смешная мысль, как бы, грубо говоря, если додумать до конца и если продумать ее полностью, она является проектом. Ну, в общем-то, вся фантастика, даже не очень хорошая, даже малоизвестная, ну, не просто, грубо говоря, некачественная, она, на самом деле, это, ну, как бы, континуум идти. Причем, ну, его можно... Он никогда, наверное, не будет исчерпан, в отличие от, там, грубо говоря, аналогов, таких как сказка или даже ну, какая-то литература, то есть сказка, сказочные сюжеты исчерпаны очень давно, точно исчерпаны, они просто классифицированы и известны. То есть в фантастике это не грозит, потому что ну, то есть она абсолютно безгранична. А, то есть я бы, как бы это уже даже отдельная тема, можно было бы сказать, что она вот в отличие от науки, как бы такая фантастика. Ну, она на службе вроде бы как науки все время была научная фантастика я имею в виду но на самом деле вот наука она э, как сказать не она у нас играет э, ее главная, как бы роль это познавать то есть э, вот тогда как у фантасти, э, фантастики это это в общем может быть неосознанное но конструирование реальности конструирование будущего конструирование миров Конструирование прошлого, кстати говоря, как альтернативная история, которой, мы мыслили, никогда не изучение стоит, как вы понимаете, никакое. То есть, э, вот, грубо говоря, все чего не хватает науке, это, как говорится, конструктивного подхода, поскольку она занимается, в основном, изучением, да, вот она что-то изучает, что считает существует вне, как бы, наших чувств, объективно и так далее. Ну, а вот фантастика, она говорит, вот я хочу, давай попробуем что-то сделать. То есть, ну, вот такой вот подход изобретателя. Ремесленника, изобретателя, создателя, демиурга какого-то и так далее. Вот. то есть, ну, осознала в итоге фантастика часть себя а в 20 веке. А то, том, что она является конструктивистской, ну, вот, по-моему, даже до сих пор полностью не осознают люди, что, ну, как бы, невозможного ничего нет. «Фантастика» — это наш фонд, тот самый фонд Азимова, если его помните, читали в основании, или фонды по-разному называются, его там роман, вот, то есть вся, целиком, весь объем как бы самой «Фантастики» — это является нашим вот, запакованным знаком. Запакованными — это не знания, это идеи, это наши проекты. Ну, как бы так. Да, значит, Как Сережа правильно говорила, но я думаю, что быть не все понятые понятно, в чем разница между конструктивским подходом и собственно научным. Если научный э, прежде всего ставит вопрос познания, то есть сугубо, э, то есть наука, на самом деле, это что? Это способ познания мира, научный способ познания. То конструктивистский подход данной ситуации он конструирует непосредственно. То есть это уже, по сути, архитектоника какая-то в будущем, архитектура. Э, на самом деле же фантастика, она... она прежде всего, как я уже говорил, отображать страхи человека с одной стороны, то есть с другой стороны, действительно, она конструирует те модели, которые могут оказаться успешными. Мы имеем огромное количество образцов, на самом деле, технологических новшеств и социальных моделей, в частности, которые действуют сейчас, но которые пришли к нам сугубо из футуристики, футурологии и фантастики. Типичный пример, например, там, как и способ работы, это Артур Кларк. Артур Кларк действительно изобрел, э, мозг действительно изобрел интернет. Действительно, благодаря Артуру Кларку мы видим космические телескопы, способы спутниковое наблюдение, эти станции, множество, множество других вещей. Некоторые из них сейчас находятся в стадии разработки, например, космический лифт. Э, мы понимаем, что модели, например, того же самого 3 включая 3 d даже самих людей, опять-таки был у Кларка в городе и звезды. Мы опять-таки понимаем, что тот же самый Гибсон, хотя и в более приближенной перспективе, по сути, описал технологию полного погружения в виртуальную реальность, к которому мы стремимся и которую пытаемся сейчас летать, потому что это мечта, это фантазия породила людей социальный заказ. Она породила вопрос, а можно ли так, то есть, этого хочется, возможно, это будет выглядеть именно так, то есть, какую форму это обречь, то новые знания, те самые технологии, которые мы имеем, кстати, вот о технологий, думаю, что здесь многие знакомы со Станиславом Лемом и его глобальнейшим произведением, в котором описывается совокупность возможностей, совокупность возможных моделей будущего и того, как это может быть с учетом действительно вероятности, насколько это вот, вероятно с точки зрения науки. Таких произведений на самом деле множество. Более того, фантастика не только как бы, ставит вопрос, как будущего, она еще, она еще и спрашивает, есть ли это социальный запрос. Например, сейчас достаточно красиво можно посмотреть, на самом деле, вот количество этих, опять-таки, в масс-медиа и вопрос Америки, есть ли вообще социальный заказ на пилотированную космонавтику. Действительно, есть ли это? Прежде всего, действительно, это проект Марс-1. Как мы знаем, он строился не просто как космический проект, он имел большое, как бы, один из его экономических моделей вообще, вот, вообще построения этого. он спрашивал, как бы, могут ли люди, готовили ли этого деньги, и ли они участвовать в этом вопросе. Как мы помним, огромное количество людей действительно подписалось на проект. То есть люди полностью осознавая возможность того, что они летят в один конец что количество рисков, как мы знаем, согласно данным НАСА, невозможно рассчитать, а следует это выходит за рамки программы НАСА и выходит за рамки страхования классического, которое имеется в мире. То есть мы не можем рассчитать, на что это похоже. Огромное количество людей оказалось готовы, действительно готовы наконец, рисковать. Действительно появилось, например, ряд вещей сопутствующих, например, абсолютно под Марс Ван писался то же самое Аня на космические братья, написано полностью четко под этот проект. Помимо прочего, увидев результативность этой системы, Америка начала задавать второй вопрос. А готовы люди в долгосрочной перспективе смотреть в космос снова, поскольку после эйфории 60-х годов вот, и космической эры так называемой, действительно пришла эпоха упадка, и э, ух, отхождение от идеи пилотирования космонавтики назывались утронные спутники, а, Появилось множество определений, посвященных тому, что а, космос все-таки это немножечко не для нас, или для нас с совсем сейчас космос мертв. Делать там нечего, людям это делать нечего, это опасно, это дорого, это не нужно. Давайте лучше дружно будем все жить на земле, заботиться об экологии, заботиться о нашей вот системе, как она есть, и так между консервативные силы, консервативные супергерои. А сейчас появляется Интерстелла, например. Количество людей, которое началось смотреть на звезды, описало просто остановище. То есть просто качественный контент. Да, это дорогая фантастика. Да, фильм. Естественно, потому что из литературного среды фантастика перешла в основном благодаря таким технологиям в больше визуальный контент. То есть действительно это кинематограф, действительно это компьютерные игры, это интерактивность, а, да, действительно это иконография благодаря комиксы, которая стала развиваться, и множество сопутствующей продукции. То есть как литературный жанр фантастика сейчас участвует, наверное, в осмелении куда меньшей мере, нежели вот, собственно, как в рамках кинематографа и других средств отображения. И да, действительно, оказалось, сейчас, если посмотреть, что и написал ну, бы только такой первый, можно сказать, взрыв. То есть после него пошла уже да, рассчитана детская аудитория, например, мир будущего. Подожди, вот до Интерстеллара все-таки была Аватар, да, Аватар, действительно. Да, Хотя Аватар, да, на самом деле, это классическая фабула да, да, по какому-то да, абсолютно такая. Но, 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 но да, это не совсем прогностическая фантазия. Ну да, классическая. Это да, не прогностическая. Ну, вообще, то есть танцы с волками, если так посмотреть. То есть... Да, то есть если посмотреть на Аватар, это танцы с волками, но опять же танцы с волками, которые привезены в глубокий космос. Вот это ключевая штука, что сейчас вдруг фантастам сказали, типа, ребята, давайте фигачьте опять про космос. Да, да? ребят, ну что, серьезно, что за не Так, ну Я думаю, що це була найчука речі, яка ж що люди пішла. Бачимо, що мало людей, які равнодушно относяться. я все ж таки слухаю. В принципі, в неї завжди було це завдання популяризувати поточну науку, поточну або наближену. Тобто сучасна космічна опера, чистий бойовий, але е, в ньому вже, е, вже е, е, побудований текст так, щоб читач міг уявити, що таке космічний простір. Що 300 тисяч кілометрів це стрільба в приту. От, що... Е, до, що? Переліт від системи до системи це якийсь, який, якийсь варіант варкостребку, але в самій, в самій середній системи нам ще тиждень вертися на тих двигунах, які в нас є. О. І Добре. сама фантастика зараз вона стає трошки знову ж таки повертається там, гарне, до того гарного рівня, що було у совітській школі фантастики, фантастика, коли вона в дні стає більше науки. и наука становится больше схожей ну, на то, что делает там тот же Мичио Капа. Когда он объясняет квантовую физику, просто на пальцах, чтобы видимо, людям про нее стало интересно говорить, интересно узнаваться и, возможно, в ней, в ней пройти и в ней взаимодействовать. Ну, я немножко издалека, наверное, все-таки начну. То есть, мне, мне, по крайней мере, так, мое впечатление такое, что на самом деле вот, фантастика, она как, как, как привязанная во многом к науке все-таки. Вопрос зачем нам наука? Поскольку популяризация фантастика. Я считаю, что далеко не только фантастика э, ну, не занимается только популяризацией науки, хотя это тоже очень важно для нее как бы свойство ее, так сказать, одна из ролей. Вот. Но намного важнее, если мы посмотрим на науку, наука у нас может быть, вот про интерстеллар и космос вспомнили. На самом деле наука важна, э -э, когда у нас есть открытый фронтир. Вы посмотрите, у нас все это время, вплоть до 20 века, открытый фронтир был. Были какие-то материки, были неизвестные земли. Была территория, были индейцы какие-то, грубо говоря, не знаю какие-то дикие племена, неважно. То есть у нас было что, куда ехать, можно было все бросить. То есть проблема нашей социо-системы, как бы вот социально, собственно говоря, роль мы подходим, была в том, что у нас всегда было уехать куда безумцев. Да, куда сумасшедшие могли уехать. В Америку могли уехать, в океане могли уехать, в Африку уехать. Там. Теперь этого нет практически. Ну то есть вариантов очень мало осталось. Вот. Поэтому люди увлекаются каким-то голым экстремизмом, да, то есть, ну, имеется в виду экстремальными видами спорта, а чем-то, то есть, ну, тратят, по сути, свою жизнь отчасти в никуда, потому что они ничего поэтому при этом полезного не про, если он там, понимаете, да? материк открыл при этом какой-то параллельно, рискуя с собой, да, Или... то есть, есть социальное, КПД нулевое от этого, абсолютно. У нас остается только космос, по сути. Ну, есть еще, как бы, микромир, там, нано и так далее, но это отдельная тема. Все-таки вот наука была связана с пока был открытый фронтир, было чего покорять, а сейчас у нас есть космос, который мы почему-то вот в 70-е годы, как бы, в 80-е годы почему-то отказались с ним. Ну, то есть, грубо говоря, мы отложили его в этот момент. Уже в 90-е это было очевидно. То мы социум существующий в рамках вот Земли, да, то есть замыкающий сам на себя, он неизбежно будет приходить к иерархическим формам. То есть не демократическим, а к новому сословному обществу, опять-таки. То есть мы уже замечаем склонность к этому. Если бы, как бы, если бы был совсем открытый, это, это была бы одна ситуация крайняя, но сейчас он совсем закрыт у нас получается. То есть любой попытки пробить коридор какой-нибудь, да, тот же, действительно, Марс Ван, тот же марсианский проект, это и будет, то есть вот в ожидании космоса экспансии космической создавалась фантастика золотого века, да, 40-х 50-х годов, если вы понимаете. То есть, ну да, она-то она вроде бы не служанка, но это, предчувствие, это как это интуиция, это предчувствие людей. Если у нас не будет этого фронтира, я боюсь, что у нас не будет ни науки, ни фантастики.